Вы никогда не узнаете, вообще никогда не узнаете, сколько может зарабатывать автомойка самообслуживания или робот-мойка, если не будете смотреть наш канал про автомойки самообслуживания. А мы всегда будем рассказывать, сколько вы будете зарабатывать, если станете счастливым владельцем той или иной мойки. Чтобы стать владельцем автомойки самообслуживания, нужно найти земельный участок, обязательно позвонить к нам, не совершать роковых ошибок, не звонить на какие-то другие компании. Но уже в следующем видео мы дотошно с расстановочкой расскажем вам, какой будет у вас доход на вашей автомойке самообслуживания или на робот-мойке. Спасибо, друзья.